Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Міська рада на зв'язку». З вами журналіст Олександр Молодцов разом зі мною начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради Олег Соколик. Сьогодні ми будемо говорити про реалізацію молодіжної політики в Миколаєві, про конкурси проєктів, а також деякі проблемні питання. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете поставити запитання нашому шановному гостю за номером телефону 76 92 42. Повторюю, 76 92 42. Перше питання. Расскажите, будь ласка, про деятельность вашего молодежного ведомства, какие направления вы куруете и какую работу вы проводите. Ну, в первую очередь, всем здравствуйте. Я бы хотел сказать, что у нас не только молодежная политика в управлении, у нас еще очень большой сегмент – это и дети, да, и семейная политика. Но если коснуться молодежного направления, то в первую очередь это очень тесное сотрудничество с общественными организациями, органами студенческого ученического самоуправления. Мы живем в то время, когда сложно представить работу какого-то органа, государственного управления, местного самоуправления без участия общественности. Благо, в последнее время уровень общественных организаций, качество их идей и предложений существенно выросли. И это существенно помогает нам в нашей работе. Мы сотрудничаем не только с молодежными организациями, но и с теми организациями, которые работают в направлении семейной политики, которые работают с детьми, зачастую с детьми с не самых благополучных семей, социальных категорий, потому что это те дети, с которыми в первую очередь нам, на которых нам нужно обращать внимание, а те дети, которые нуждаются в дополнительном внимании, заботе, участии в их жизни. Скажите, пожалуйста, как проходит реализация молодежной политики в Миколаеве? Какие заходы? В чем это выражается? Тобто, как молодь может с за вашу Ну, В первую очередь, можно сказать, да, что лето сейчас не самая активная пора, да, это такой сезон отпусков во всех сферах. В нашей сфере тоже отчасти. Большинство молодежных лидеров и их общественной организации находятся в таком процессе отдыха. Но если говорить, мы можем разложить на несколько направлений. Первое. Можно сказать, основное направление. Да? Мы организовываем, проводим конкурс проектов программ, на которые в городском бюджете предусмотрены финансы. Как раз в пятницу у нас заканчивается срок подачи, поэтому те общественные организации, которые впервые слышат об этом, если ну, мы старались максимально информировать всех, можете эту пятницу подать нам заявку на участие в конкурсе. Конкурс предусматривает создание конкурсной комиссии, где эксперты из числа государственных служащих, из числа общественных организаций определяют, какие проекты имеют приоритетное значение сейчас для города, для городской молодежи. Те проекты получат финансирование, поддержку и также организационную поддержку от органов местного самоуправления. Второе направление, в котором мы работаем, это совет по вопросам молодежной политики при мэре. Интересный формат этого совета ⁇ это как любой совещательный орган, он в первую очередь несет себе задачу вырабатывать предложения по улучшению, оптимизации работы как и управления, так и всего городского совета в направлении молодежной политики. Можно привести несколько примеров, но я думаю, мы в дальнейшем детально остановимся на работе совета, и я расскажу о том, какие есть наработки. Расскажите, пожалуйста, какие такие визначні молодежные заходы были в Миколаеве саме так останнім часом? Я уже почув, что лето – это такая тихая пора, но, возможно, да. что-то было такое интересное, на что нужно обратить нашу увагу. Да, безусловно. Летом есть своего формата, можно сказать, мероприятия Интересно. Это также была у нас и студенческая республика. Традиционно большое мероприятие, в котором в этом году приняло участие около 300 молодых человек, и каждый год, можно отметить эту положительную тенденцию, участников становится все больше, уровень самого проекта становится все выше и выше, и я думаю, что это такой брендовый проект уже в городе, в стране. И скоро намечается всеукраинский этап, который придет в Херсонской области. Наша делегация тоже принимает участие от Николаева. Также были интересные мероприятия, не настолько массовые, но очень интересные по содержанию. Такие как э, туристическая конференция Туркэмп, где эксперты города говорили о развитии Николаева. Потому что, безусловно, Николаев имеет очень большой туристический потенциал. Но, к сожалению, на данный момент, мне кажется, он не в полной мере реализуется и не в полной мере на эту проблему обращается внимание. Но потенциал очень большой, если работать в этом направлении, я думаю, Николаев содействие точно сможет конкурировать на юге Украины, в этом и бюджет направлении трушки Ну, если мы сейчас, если город сможет на этом еще зарабатывать деньги, это будет безусловный плюс для города. А Также вот ребята, да, мы говорим о общественных организациях, они а, своими силами разрабатывают туристический путеводитель по городу, а, разрабатывают макеты большого количества сувенирной продукции, а, которая может тоже положительно представлять наш город, как и для самих Николаевцев, которые, ну, как мне кажется, не всегда знают хорошо историю города, те места интересные, которые есть в городе, которые можно посетить. Так і для приїжджих людей в город тоже презентувати наш город з іншої сторони. Розкажи, будь ласка, докладніше про цей конкурс молодіжних проєктів. До п'ятниці, нагадаю, можна подавати свої заявки, і конкурсна комісія буде їх пізніше розглядати. Якого роду конкурсів ви чекаєте від молоді? І... Какое финансирование на да. это же в первую очередь, давайте остановимся немного на процедуре. Да, так. есть базовое постановление Кабинета Министров о проведении подобных конкурсов. Также у нас решением Исполнительного комитета принято положение о проведении конкурса. И недавно, две недели назад, мы выносили изменения небольшое. Мы сократили срок подачи документов для того, чтобы упростить немного процедуру, как и для общественной организации, так и для нас, чтобы ее ускорить. Как это происходит? Есть перечень документов, которые организация и формальных требований, которые организация должна выполнить для участия в конкурсе. Когда они заполняют их, они в письменном виде складывают свою инициативу, приносят нам. Мы со своей стороны тоже всегда стараемся подсказать, проконсультировать, где-то, возможно, что-то исправить для того, чтобы проект был максимально качественным. Проекты у нас могут быть разных направлений, любых сфер молодежной политики они могут касаться. Также не только молодежи, но и семейной политики работы с детьми из социальных категорий. Мы также создаем конкурсную комиссию, которая... Кто входит? сейчас остановлюсь. Но туда входят как представители управления, возглавляет комиссию заместитель мэра Евгений Шевченко, так и также представители общественных организаций, их в комиссии большинство. У нас комиссия из 9 человек, 5 представителей общественных организаций, депутаты городского совета туда входят. Так можно сказать, опытные общественные деятели, да, которые уже реализовали не один, а возможно не один десяток значимых социальных проектов для города, участвуют в этом рассмотрении. Все заседание проходит открыто, мы полностью. Каждый может услышать каждого, увидеть все эти проекты, которые подаются. Заседание открыто для прессы, можно приходить, все фотографировать, снимать. Уже был прецедент проведения такого конкурса. Я могу сказать, что с точки зрения прозрачности, а прозрачность – это приоритет номер один в нашей работе, потому что ну, мы не можем закрываться, мы не можем не говорить людям то, что происходит с ними. Тем более, когда мы распределяем какие-то бюджетные деньги, которые являются общими деньгами, то мы должны быть максимально прозрачными. Разъясни мне такую древницу. Это можно найти в интернете положение про цикл? Стоп, да, так, я вам даже кейсбуках... скажу, как проще, решение исполкома номер 199 от 28 февраля 2014 года. Если Это... кому-то интересно, если кому-то есть. Хочуть більш широку інформацію отримати, можна звернутися в управління по адресу інженерна 1, кабінет 102, або позвонить по телефону 37 56 78. Дуже добре, що є зворотний зв'язок. Розкажи, будь ласка, докладніше, про співпрацю з громадськими організаціями. Тобто, я так розумію, що дуже багато цікавих проєктів, які можуть надати саме люди. не чиновники. Вот расскажи так, про Да, безусловно. Общественные организации очень часто вносят такое рациональное, креативное зерно в нашу работу. Для того, чтобы мы могли работать как-то с общественными организациями комплексно, да, они скажут отдельно, это бы нам очень сложно было, потому что общественных организаций очень много в городе, в том числе и в молодежном направлении. Был создан совет по вопросам молодежной политики при городском главе, который объединяет большинство из тех организаций, которые желают принимать участие в развитии молодежной политики. Работа происходит, можно сказать, в двух форматах. Первый формат это заседания, да, это происходит обычно раз в два-в три месяца, и когда все встречаются, да, обсуждают те актуальные проблемы, которые есть у молодежи. И есть, так сказать, можно сказать, межсессионные заседания, когда по направлениям, по тем вопросам, которые были подняты на самом совете, создаются такие рабочие группы, которые отрабатывают этот вопрос, которые вносят предложения, как реализовать. Да. Ну, из примеров можно привести. Хорошую, хорошую историю, да, многие знают о велодвижении в городе о том, что э, на рассмотрение вынесена программа э, по развитию велоинфраструктуры на 16-20 годы то когда-то ранее именно вот эта тема была поднята на Совете по вопросам молодежной политики, она была поддержана большинством, абсолютно большинством участников, потому что действительно, многие молодые люди являются участниками велодвижения. И эта история нашла хорошее продолжение, была создана и рабочая группа, разработана программа, и мы все видим, что действительно, это такой большой комплексный продукт, который, от которого выиграет весь город и все горожане, которые заинтересованы в развитии велодвижения. Розкажи, будь ласка, от ти розповідав про проведення Студ Республіки в Миколаєві. Ми знаємо, що це така... на постійній основі проводиться цей захід. От Наскільки, як ти думаєш, давай поміркуємо, наскільки такий захід взагалі корисний для молоді? Які якості він виховує, чого він вчить? І, зрештою, це дитяча забавка, чи це дійсно дитяча гра в політику? От Як можна це ну, я... Да, Є різні мнення у по поводу Станівської республіки. Моє мнення однозначно. положительным в этом проекте. Я могу себя сам называть, что я выходил из этого проекта, когда-то побеждал на оригинальном уровне, а потом на всеукраинском. И могу сказать, что Студия Республика, как и любой проект, не идеален. Во всем можно найти какие-то минусы. Но плюсов там однозначно больше. Кто-то говорит, что это игра молодежи в политику, и это мнение тоже правильно. Потому что там молодежь может ну, сказать, потренироваться в игровой форме, что такое политика. Все говорят, молодежь аполитична, молодежь не ходит на выборы, молодежь такая, не такая, хорошая или плохая. Но вот это именно та среда, где молодежь в своей конкурентной среде, да, среди своих же сверстников, может проверить свои силы. И, поверьте, многие люди, которые приезжают на Союз Республику с большими амбициями, никогда их не реализуют. Потому ну, что политика – это наука ну, да, меня ситуация. керуваты. Только... Ну, и также я бы отметил, что Республика… И с годами это вот, на это делается большой, больше, все больше и больше упор, становится образовательным проектом. То есть для того, чтобы, допустим, стать кандидатом, не просто нужно иметь много сторонников своих да, друзей нужно пройти серьезный отбор интеллектуальной игры нужно предложить там программу развития в зависимости от направления которое выбрано нужно доказать свою позицию экспертам то есть это нужно быть не просто массовиком затейником да достаточно быть интересным молодым человеком да иметь знания и также иметь сильную команду для того чтобы организационно построить весь процесс и я думаю что республика от года года будет прибавлять и Поверьте мне, кажется, еще лет пять пройдет, и мы будем видеть все больше участников судореспублики, республики, которые придут работать в органы местного самоуправления, в органы государственной службы, возможно заниматься бизнесом. Но в любом случае это та школа где молодые люди получают опыт и знания. И многие ребята, которые участвуют один, в один год, участвуют в следующий, в следующий год, а потом они уже принимают участие как члены организационного комитета. Я лично могу сказать, очень много молодых ребят, которые у нас активные члены молодежной, молодежной политики города, которые принимали участие в студенческой республике. Спасибо. Mm Возможно, -hmm. мы вернемся к этому вопросу. У меня такое вопрос, такого рода, смотри, до конца... Лето, фактически два недели. Можно говорить и про какие-то результаты сезону сезона в Николаеве. Это тоже куруется вашим видом том, сколько оздоровления, как вообще оно проходило в Николаеве. Это очень важный вопрос, потому что это в первую очередь дети, дети социальных категорий. В этом году, через неделю у нас будет заканчиваться последний заезд, будет возвращаться в Николаев. В этом году мы оздоровили 509 детей в детских оздоровительных лагерях, таких как Дельфин, который находится в Коренихе, Маяк и лагерь «Динамо», который находится недалеко от Очакова. Всего 509 Возможно, это не, ну, наверное, не самая такая впечатляющая цифра, но ввиду той непростой ситуации, да, этого финансирования, которое у нас есть, мы постарались максимально эффективно использовать эту возможность и предоставить оздоровление тем детям, которые нуждались, и тем семьям, в которых дети да, находятся больше всего. Я очень надеюсь, что в следующем году нам удастся увеличить эту цифру, и мы как можно большее количество детей оздоровим. Также нужно учитывать, что в этом году у нас добавилось две больших социальных категории, с которыми мы очень плодотворно работаем. Это дети участников АТО и дети временных переселенцев. Это, да, это тоже очень значимые социальные категории. Мы стараемся тоже их максимально включать в процесс оздоровления. И как раз в июле был подписан закон президентом о внесение изменений в закон о оздоровлении, что эти категории были признаны социальными. Специально для того, чтобы оздоровить на максимальное количество детей этих категорий, был создан пилотный проект на базе реабилитационного центра номер 3 на улице Спортивной по инициативе мэра города, которая была поддержана всеми руководителями подразделения. Да, мы все вместе общими усилиями смогли реализовать это оздоровление. Это было оздоровлено 100 детей. 100 детей-участников АТО и временных переселенцев. И 24 числа, когда у них будет, можно сказать, закрытие смены, мы готовим для них концерт, небольшую развлекательную программу, для того, чтобы как-то подвести итог, потому что естественно, дети провели хорошо время. И помимо того, что они просто хорошо провели время, там еще был целый комплекс оздоровительных процедур. Многие дети смогли улучшить свое здоровье, набраться сил перед учебным годом. И я думаю, что мы сделали хорошее дело все вместе, все руководители подразделений гуманитарного направления, чтобы мы смогли помочь им детям. Если заглянуть в книгу отзывов, можно увидеть большое количество а, отзывов, которые написаны, ну, в большинстве, конечно, родителями, не детьми, но you know, мы смогли помочь тем людям, а, сделать их детей здоровее, провести им провести хорошо лето. А, также, ну, вот, наша это самая большая социальная категория, с которой мы работаем, и а, мы... Подходим комплекс на 29 числа. Мы планируем также большое мероприятие для детей этих категорий. Мы знаем, что многие семьи, это касается в первую очередь переселенцы, попали в достаточно непростую ситуацию, да, переехав с одного Критично. места на другое, и в некоторых случаях это очень критичная ситуация. И многие из этих детей пойдут в первый класс, пойдут в новые школы. Это все очень для них достаточно непросто. Мы готовим большое тоже мероприятие, развлекательную программу, конкурсы развлекательное мероприятие и по результатам мы потом в итоге этим детям мы готовим небольшие подарочные наборы с канцелярскими товарами, с теми вещами, которые им однозначно понадобятся в школе. Это ручки, тетрадки, линейки, краски, ну и так далее. Там такой приличный набор получается. Мы хотим, чтобы эти дети, которые приехали жить, эти семьи, которые приехали жить в наш город, они чувствовали, что они здесь нужны, что они никем не брошены. И мы со своей стороны готовы всячески им помогать. Это вот и оздоравливать этих детей, помогать им в школе, собраться в школу и в дальнейшем тоже с ними работать. Давай поговорим еще про один блок проблемных питаний вот для молодежи, Нашого з тобою віку, там до 35 років, є проблема, така досить актуальна працевлаштування. Як ви, як молодий керівник молодіжного відомства при Миколаївської міської ради, бачиш вирішення цього питання, від чого воно залежить і ну, як можна зарадити для того, щоб тому, щоб молода людина, закінчивши вуз, мала можливість отримати роботу за фахом? Від чого це залежить? Як ти думаєш? Ну, в першу чергу, треба сказати, що це тобто, общегосударственна проблема, да і. Проблема серьезная. И многие молодые ребята, которые сейчас заканчивают учиться, они должны э, уже пока учатся задуматься о том, что они будут делать дальше и как они будут находить работу. Можно, конечно, найти много вещей, там, оправданий для себя, конечно, что там рынок не соответствует, да, что набирают Путь людей статус. учиться на одни специальности, когда они заканчивают и специальности уже никому не нужны. И люди ну, попадают в очень сложную ситуацию, когда их диплом, по сути, уже для них не нужен. Они становятся на биржу труда и попадают, и эта ситуация может длиться годами у них. Насколько я знаю, сейчас и государством а, планируется комплексный подход в этом направлении, а, тоже да, по реформе а, системы центров занятости, по реформе набора студентов на первый курс, то есть, чтобы действительно, был более соответствовал рынок а, и сократить количество бюджетных мест в тех сферах, которые потом ребята не могут себя устроить. То есть, и государство получается, что вкладывает деньги а... специалисты в потом на затребование. Да, то есть государство должно вкладывать, а потом а, получать, с этого, да, свою выгоду получить компетентных специалистов в тех сферах, которые для него приоритетны. Могу в некой мере поделиться собственным опытом. Да, я когда учился, я понимал, что по окончанию учебы никто не будет ждать нас широко распростертыми руками. И я, и там мои товарищи, сокурсники, друзья, мы понимали, что нужно максимально быть активными, мы занимались общественной деятельностью. И э, в то время мы попали в один интересный проект, мы приняли участие э, студенты для органов местового самоуправления. Расскажи доклад. Что... Э, хороший проект. Мы тогда проходили стажировку в городском совете, в депутатских комиссиях. У нас было более 10. Так, такой же проект в областном совете действует. У нас было 22 или 23 человека в этом проекте. Мы ходили на заседание комиссии, мы смотрели, как работают государственные служащие в этом направлении, общались с депутатами. Это было очень интересно для нас и познавательно в первую очередь. Потому что я знаю, что многие люди говорят, я бы хотел работать на государственной службе. Попадая на государственную службу, возможно, то, что они представляют, то, что есть, да, то есть та работа, которая есть, она не соответствует... И способна их... его зарубить на плату. Не в этом вопрос. Я думаю, что молодым ребятам после университета даже очень полезно поработать. Давай сделаем паузу, послушаем запитание от нашего глядача. Доброго вечера, вы в эфире, слушаем вас. 109 чоловік оздоровили дітей в лагерях. А скільки всього дітей в Миколаївській області, яких було потрібно оздоровити? Можете сказати, який процент оздоровлення дітей? Я, Насколько к я сожалению, взял... за область не могу сказать, да, я не владею всей этой информацией. А, по городу, ну, я вам не назову точную цифру, ее нужно, вот так, если бы я знал, что вы задаете такой вопрос, я бы а, посмотрел эту точную цифру. Но, конечно же, мы не, не, не можем оздоровить всех, и я буду честным, мы даже и половину тех, кто нуждается, в этом году не смогли оздоровить. А, но мы тоже старались собирать из тех, кто есть, тем, кому в первую очередь нужнее, да, кто, мы, мы смотрели там, их э, ситуацию жизненную, и я уверен, что в следующем году мы сможем оздоровить большее количество детей. И тем самым мы увеличим Знаете, как всегда как в экономике. Да, наше желание безгранично, а возможности всегда ограничены. Поверьте, сколько бы ни было путевок, у нас всегда будет желающих больше, и всегда мы не сможем оздоровить всех тех, кто хотят. Ну, у нас до все питання, від чего залежить виконання цієї програми оздоровлення? Це фінанс... тільки фінансування чи, можливо, якісь там організаційні ходи ні, ні, повинні ні, ні. бути? выняту. Це все від фінансування. финансирования. Є right. програма оздоровлення 13 17 год, яка приймалася в кінці 2013 року. Під нею закладувалося фінансування. В цьому году це був 1 700 І mm -hmm. також нам ще було до 98 000. Тобто в сумі получилось 1 798 000. Ввідомо того, що, якщо взяти ціни, которые были актуальны. 13-й год и цены, которые были, которые есть в этом году, они выросли в два раза. По плану этого года мы должны были зарить больше тысячи детей. То есть, а к сожалению, 509. 9. 9. То есть вот все упирается в эту ситуацию в деньги, но мы, я вам, честно, мы старались максимально отобрать тех детей, которые нуждаются. Я уверен, что мы когда будет формироваться бюджет следующего года, мы сможем увеличить эту сумму, и больше детей поедет в лагеря, потому что это наши дети, наши ну, николаевских семей, и они должны летом отдохнуть, набраться сил перед учебным годом, хорошо провести время, познакомиться с ребятами. у ну, тех, кто ездил в детские лагеря, они... Э, не забыть, не да, они имеют на хорошее впечатление после того, как возвращаются. Раз, давай повернемся до питания про целоштувание молодежи. Да, вот я продолжу, если про про можно. Да, мы зарплат. проходили стажировку, и я вам скажу, мне было достаточно интересно. Еще тогда я был студентом третьего курса, и я понимал, что возможно, да, сложно было загадывать на несколько лет вперед. Я буду участвовать, я буду там, я бы хотел работать в органах на государственной службе. А, так случилось, что мы потом этот проект развивали, да, и он уже пятый год реализуется у нас в городском и в областном совете, и все больше и больше количество ребят проходит стажировку, и некоторые из них работают в органах местного собрания парень, который тоже проходил на год позже, участвовал в этой программе, сейчас работает со мной в одном управлении. Тоже он, ему было интересно, его заинтересовала эта работа. Я могу сказать всем студентам, ну, то есть нужно понимать, что на какую, какую специальность ты да, не учился, нужно быть более активным и не ждать, что работа придет за тобой. Нужно идти за работой, нужно идти на стажировки, на различные практики летом. И Где-то с учетом і особистих отношений, да, когда ти знайомишся, проходя стажировку, ти можеш потім устроїться на роботу. То, что ты може бути інтересним сотрудником, ефективним сотрудником, і так по окончанию навчання можна отримати роботу. Але ж тут є і підводниками, наскільки я знаю, таке стажування воно не оплачується. Якщо студент не покаже себе протягом цих двох місяців, роботодавець може сказати, ну вибачте, ви нам не підходите. Я, ми не говорили. о сроках, да, а. стажировки. Допустим, стажировка в органах местного самоуправления длится 5 месяцев. Но формат предусматривает, что ты, студент не, не должен каждый день приходить в городскую свет Это 3 или 2 дня, как он индивидуально договорится со своим куратором стажировки. По 4 часа они уч... студенты участвуют в работе органов местного самоуправления. Я скажу, что я с удовольствием ходил, и вот с ребятами мы каждый год общаемся, и скоро будет торжественное закрытие, стажировок этого года, открытия стажировок следующего года. Многим ребятам нравится, интересно, и я думаю, что чем больше молодых людей придет на государственную службу, в органы местного самоуправления, этого выиграют все, это молодые интересные ребята с новым взглядом. Да, там можно, конечно, сказать, что зарплаты небольшие, но я думаю, многих молодых ребят это особо не останавливает. Досвид работы. Например. Да, опыт государственной службы дает очень хороший системный опыт работы. Розкажи, будь ласка, раз ми говоримо про молодих і завзятих. Наскільки я знаю, в Миколаєві є така стипендія міського голови найбільш таким обдарованим талановитим студентам. От розкажи докладніше про цей момент, що треба знати, яким, зрештою, треба бути студентом. Ну, Традіонна стипендія мера вручається ко дню студента. Угу. Да, це, в, Забігаємо наперед да, 17 ноября дні студента. От десь після дня студента во 2 ноября вона вручається. Традиционно каждый год это порядка 60 студентов высших учебных заведений. Но для того, чтобы ее получить, во-первых, нужно у себя в университете поинтересоваться в начале сентября, что нужно сделать для того, чтобы ее получить. Мы отправляем весь пакет документов на каждый университет. Есть два критерия глобальных, которые как оцениваются. Это хорошая успеваемость, не обязательно быть отличником, просто хорошая успеваемость и активная общественная деятельность. Которая может заключаться быть как и в университете, там на уровне студенческого самоуправления, так и вне университета в различных общественных организациях. Все, два параметра, по Но которым он старостат? Но ну, не только. Возможно, немножко шире. Это могут быть, да, и работа там и с общежитиями, и по адаптации первокурсника, если мы говорим о студенческом самоуправлении. По общественным организациям, это различные социальные мероприятия. Поэтому. Заполняйте форму, постарайтесь, как и в любой анкете, подать себя как можно более интересным соискателем этой стипендии. Ну, я могу сказать, что действительно существенная стипендия, это разовая выплата для молодых ребят. Я когда-то в 2010 году получал тоже эту стипендию мэра. Во-первых, ну, это торжественная обстановка, это красиво, это запоминается на всю жизнь. И первый пунктик в резюме. Конечно. И даже, да, даже так, это тоже первый пунктик в резюме, потому что вы потом можете сказать, это тоже будет говорить о студенте, что он пока учился в университете, не только занимался учебой Зубрежка. непосредственно, да, он еще, у него была активная жизненная позиция, а зачастую люди с активной жизненной позицией добиваются в жизни на порядок больше, даже если у них есть какой-то пробел в знаниях в какой-то сфере, они его могут компенсировать своей активностью. Дякую за коментарі. Давай на цій позитивній ноті поставимо крапку. Шановні глядачі, ви дивились програму Міська рада на зв'язку. З вами був я, журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною був начальник управління сім'ї, молоді та спорту. чи я помиляюся? Сім'ї, дітей, сім сім дітей та молоді Миколаївської міської ради Олег Соколик. Дякую тобі за коментарі. Приходь до нас ще на все добре.